Приветствую всех на своем канале. Сегодня будет видео про очередной кассетный камин, обкладку которого ложили из кирово-чепецкого кирпича на белый раствор с белыми швами. Вчера заехали, построили вот тепляк. Всем здравствуйте. Напарник. Перетащили один поддон кирпичей. И все, что успели вчера сделать. В очередной раз воду берем с какого-то подвала. Натекла вода туда. И вон насос. И все нормально. Смесь у нас вот такая, белая, белые швы будут. Так, вот второй день работы, 5-6 ряд начали делать, уже полочку почти всю выложили. Третий день, сегодня с утра наконец-то сделали основание под камин. Вот сформировали уже короб под камин. Все, уходим на выходные. За 5 рабочих дней собрали 2 уровня каминов. Вот, и обложили сам камин. Осталось собрать верхнюю часть, сложить. Так, в камина сделали отсечку. С ватой заложим ему еще раз. Вот один слой ваты. Вот так сделали короб для трубы. Вот будем обшивать. Скоро будет конвекция теплого воздуха, чтобы не пылило. Рисовали листы силиката кальция раствором пилки. Вот такой раствор. Короб доделали. Вырезали под вент-решетки отверстия справа и слева. Сделали проходку перекрытия, проходку кровли. Поставили трубу, поставили растяжки. На этот раз трубу не мы делали, а парни. За 8 или 9 дней сложили такой камин. Сегодня первый розжиг. Даем заказчику онлайн по видео. Вот, наконец-то разгорелось потихоньку.
Просто огонь.